Андрей Андреевич, что делать с храпом, невозможно спать. Ну, храп это процесс, который лечится долго. Я знаю, есть народный способ. Я уже рассказывал о том, что вот такие массажи теменной области и так далее в прошлом вебинаре. Хочу сегодня сказать, что есть народный способ, который, ну вот в большинстве своем помогает людям избавиться от храпа. Это определенное питание, которое необходимо принимать перед сном. Что необходимо делать? Необходимо на мелкую терку натереть свежую капусту, и вот сколько капусты, столько же добавить туда меда. Перемешать это все и за 1 час до сна съедать 1 столовую ложку вот такого ингредиента. Обычно где-то если человек съедает такую ложку перед сном, то на протяжении, ну, наверное, где-то 7-8 дней, вот на 9-й день человек перестает храпеть. Ну, дозировку можно уменьшить. Можно попробовать чайную, если не получится, столовую. Столовая максимально обычно помогает. В случае, если человек не принимает алкоголь, в случае, если проветрена комната, то вот такой ингредиент может помочь. Андрей Андреевич, здравствуйте.